Иов 22 глава, 21 стиха по 30 стих. Смотрите, как мы будем читать. И слушайте внимательно. Сблизься же с ним. Знаете, о ком речь идет? О Боге. Сблизься же с Господом. Что это пост даст нам? Прежде всего, Он даст тебе сблизиться с Ним. Ощутить Его. Знать, что Он более реальный, чем ты думал. Сблизься же с Ним. Это мой совет всем нам. Это не проповедь. Но просто ощутить это место Писания. Давайте будем стараться каждый день сближаться с Ним больше, чем вчера. Каждый день лучше, чем вчера. Каждый день ближе, чем вчера. Каждый день лучше, чем вчера. Пусть это будет стремление жизни нашей. Сблизься с Ним. Сблизься с Ним. Сблизься с Ним. Сблизься. Не просто в слова. Не только на собрании. Но тогда, когда никто не видит. Тогда, когда никого не будет. Тогда, когда ты один. Потому что этот Бог, которому мы служим, его планки совсем другие. Он по-другому все оценивает. Он любит оценить того, то, что ты делаешь именно в тайной. И он судит тоже именно то, что ты делаешь в тайной. Поэтому он говорит, служите Богу в тайной. Сделай, ищи его именно тогда, когда никого нет. То, что мы делаем при всех, особой награды не будет за это. Все могут в церкви поклоняться, все могут в церкви молиться. Но вот, он говорит, если мы в тайне таким же образом будем искать, будем поклоняться ему, будем славить его, он видящий тайной. Какой Бог наш? Видящий что? Какой наш Бог? Какой наш Бог? Видящий тайной. Воздаст явно. Когда человек грешит, он грешит тайно. Поэтому позор Бог воздает явно. Но живите правду, справедливо, свято, тайно. Тогда он даст вам честь явно. Тайно, когда никто не видел. Ищите, прославляйте, поклоняйтесь. Тогда он прославит вас явно, и никто не будет знать почему. Видящий тайное. Сблизься же с ним, и будешь что? Я не слышу. Если ты сблизишься с Богом, если это будет твое стремление, твоя жизнь, ты в тайне стараешься, и ты действительно приближаешься с Господом, что с тобой будет? А? И будешь что? Спокоен. И будешь что? И будешь что? Мы с вами даже не знаем, что это слово значит. Покой. Мы даже с вами не знаем, что такое покой. Мы даже не представляем, что это слово обозначает. Если мы сблизимся, найдем его в тайне, ваш покой, произойдет то, что даже ум может себе представить. Пускай мир рушится вокруг вас, будет неописуемый покой. Покой. Дай Бог, чтобы мы с вами поняли, что такое покой по-настоящему. Не понаслышке, а в своей собственной жизни. Но это все идет от того, от чего? От сближения с ним или к нему. Сблизься же с ним и будешь спокоен. Через это, через сближение к нему, придет тебе еще. Если бы вы поняли, о чем речь идет. Все добра, о котором ты мечтаешь, не в бегизне, оттуда, сюда, туда, закрывается это все. А в чем это все закрыто? Близься с ним. О Боже, научи нас
ценить тебя, искать тебя, пребывать в твоем присутствии, сближение к тебе больше всего на свете. В этом все, о чем мы мечтаем, все добро, о котором мы только мечтаем, в этом оно и заключается. Друзья, близимся к Нему. Причем тайне каждый день. Моя сила, мое стремление. Больше Тебя, Господь. Больше и больше. 22 стих. Прими из уз Его слова или закон и положи эти слова Его в сердце твоем. Когда ты приближаешься к Господу, Он дает тебе Его слово. Видите, как этот парень сказал, когда все было плохо, он думает, что ребенок умрет. Но он приблизился к Богу. Он молится по 6 часов в день. По 6 часов в день. И Бог ему дал слово. Не умрет, будет жить и прославить. Он даже не помнит, откуда это, но он услышал. Во все твои ситуации жизненные трудности, единственное, что нужно, это услышать его. Если пока ты слышишь Бога, пока есть надежда. Но это все приходит через приближение с Ним. Если ты обратишься к Всевышнему, Вседержителю, то вновь устроишься. Скажите, вновь устроишься. Вновь устроишься. Через чего это происходит, друзья? Сближение. Если ты сблизишься, тогда ты устроишься. Удалишь беззаконие от шатра твоего. Некоторые из нас, мы не можем победить какие-то грехи, какие-то привычки, какие-то слабости. Я вам скажу, что это все из-за того, что мы мало времени проводим с Богом. Начни дисциплинировать себя. Сблизься с Ним, и никакой грех не устоит. Удалиться беззаконие твоего присутствия. 24 стих. И будешь менять прах, блестящий металл, и в камни потоков золота аферийского. Что для тебя золото будет как камни. Металл будет как прах. Ценность другие. Ценности другие. Кто-то думает, что это все, что им надо. Золото и металл какие-то. Это будет как бумага для тебя, как камни для тебя, как кто-то однажды, я слышал недавно, кто-то жалуется другому человеку, говорит, что это за пастор? Он одевается, меняет костюмы. Почему он так хорошо выглядит? Я ухожу с этой церкви. Наверное, он деньги церковные одевает. Го, слушай. О, Боже. Я говорю, как он даже мог это? Зачем? Как это в такие вещи приходят людям в голову? Серьезно, я даже не мог подумать. Конечно же, одеваюсь, потому что я представляю Бога. Я Его образ. Я должен быть похож на Него. Я должен выглядеть, как чтобы ему не было стыдно. Но тебе не надо, не смотри на людей. Ты же не все понимаешь. Если ты что-то не понимаешь, ищи Бог. Вот, братья и сестры, не соблазняйтесь, не позволяйте, чтобы маленькие вещи соблазняли вас. Давайте будем искать Его. Ой, вы знаете, как это меня огорчало, я даже не могу. Не то, что я начну одеваться плохо из-за этого. Не. Я буду начинать соответственно Бога еще лучше одеваться. Но что из-за Него? Зачем позволять такие вещи войти в голову? Ну, это слишком мерзко, это слишком низко такие вещи даже думать. Мы не живем на эти измерения, это не наша жизнь. Мы не живем на измерения золота или металла или денег. Это не наше измерение. Наше измерение соответственно Богу. Все это для меня, если я вам скажу, для меня любые деньги, $1 миллион это всего лишь бумага для меня. Миллиард не имеет значения.
одежде. Это вообще ерунду, как такую. Мне даже я замечал, что я одеваю. Если это или другой какой-то, я не вижу разу. Я просто, я другим живу другим, короче. И Бог говорит, если ты сближишься к Богу, у тебя будет совсем другая ценность. И пусть действительно у нас будет такая жизнь, что мы будем зрять на горное. Ибо в горное, там закрыта наша жизнь во Христе Иисусе. Пусть земные вещи будут только для тебя вещи, которые ты используешь. Для меня это всего лишь вещи, это не ценность. Для меня Мерседес это всего лишь вещь, товар, инструмент. Это не составляет мою ценность, а то вообще, даже не думай. Пусть Бог помилует нас. Но это все теряет ценности, когда мы приобретаем Его ценность. Он есть Божья ценность. 25 стих. И будет вседержитель твоим золотом. Вы видите, о чем я говорю? Считайте это 25 стих еще раз. Все вместе. 1, 2, 3. Вседержитель твоим и блестящим серебром. Красота, еще раз. И красота какая, да? Кто-то видит такое золото, да? А вот стремление, вот суть, вот настоящее золото. Вседержитель, наверное, я просто уже достиг этого уровня. Что теперь для меня все остальное, ничто вообще не имеет значения. Я вам правду говорю, ничто не имеет значения. Почему? Я обнаружил Вседержителя как свое золото. Он стал для меня золотом и стал моим блестящим серебром. Поэтому я ценю только то, что имеет отношение к нему, то, что он ценит. А что он ценит? Он ценит людей, и я ценю людей. Что он ценит то, что правильно, добро, он ценит любовь, и я это ценю. Он стал моим золотом. Это не будет просто так. Это не будет через то, что мы ходим в церковь. Этого не будет только через того, что мы раз в неделю или 2 раза в неделю слушаем проповеди. Это само собой не бывает. Тебе надо прилагать усилия. Надо дисциплину прилагать. Надо минимальное время иметь с Богом каждый день. И стараться каждый раз увеличивать это. Чтобы он стал дороже, ближе, роднее. И таким образом он становится твоим серебром и золотом твоим. Вы понимаете меня, да? То, как ты ходишь перед ним, с ним, дружишь с ним, определяет качество твоей жизни. Твоя жизнь приобретает качество другое. Совсем иное качество. 26 стих. Ибо тогда, красота. Посмотри. Иногда дьявол старается просто увести нас из Библии, лишь бы не читать Библию. Потому что он знает, что если ты будешь читать, ты найдешь порой такие вещи, что ты будешь жалеть. Почему я больше его не читаю? Вы думаете, что дьявол только вас пытается уводить из Библии? Все. И меня уводит, и все. Но я каждый день должен брать себе что-то. Потому что ты считаешь, ты иногда не видишь ничего. Вроде бы все это только история, все это неинтересно. Но иногда Бог именно хочет, чтобы ты искал, чтобы ты потом нашел. Но посмотрите такие вещи, да? Ибо тогда, когда ты приблизишься с ним, когда он станет твоим золотом и серебром, тогда будешь радоваться о Вседержителе. И поднимешь к Богу лице твое. Нету больше стыда. Нету больше посрамления. Нету больше поражения.
Радуешься и поднимаешь голову к Богу твоему. И твое лицо начинает сиять Его славой. Потому что ты приблизишься к Ним. Потому что ты приблизишься к Нему. Он теперь уже недалеко от тебя. Ты теперь знаешь, что Он ответит тебе. Он ответит тебе. У тебя теперь уже нет заботы. Ты ходишь с Ним. Он твой друг. Он твой папа. Помолишься Ему, и Он услышит тебя. Почему Он услышит? Потому что ты приблизился к Нему. Ты сделал Его твоим золотом. Ответы на молитву, это уже не проблема будет. Ты знаешь, что ты Его знаешь. Ты знаешь, что Он твой друг. Ты знаешь, что Он близок. Ты знаешь, что Он заботится. Ты знаешь, что Он тебя любит больше, чем ты сам себя любишь. Помолишься Ему. И Он услышит тебя. Многие из нас беспокоимся постоянно. Он слышит, но я не слышит. Это проблема актуальная для тебя. Это вопрос актуальный только пока ты далек от Него. Как только что ты приближишься, это уже не вопрос. Ты будешь знать, что Он слышит тебя. И ты исполнишь обеты твои. Скажи, я исполню свои обеты. Что такое обеты здесь? Это предназначение. Это призвание. Это то, ради чего я создан. Это то, к чему Он меня призвал. Мы состоимся. Я исполню то, к чему Он меня призвал. Почему ты исполнишь? Потому что ты приблизился к Нему. Все зависит, все зарождается от того, какое у нас с Ним хорошее отношение. Вера в Бога, поверьте мне, братья и сестры, это не хождение в церковь. Вера в Бога, это не обряды. Вера в Бога, это личное взаимоотношение с Ним. Это любовное отношение с Ним. Это хождение с Ним. Это отношение, личностное отношение с Содержителем. Вот это и есть вера в Бога. У кого оно есть, тот спасен. У кого отношения с Богом нет, того нет будущего. Страшный приговор. Вот, пускай вера в Бога ваша не будет воскресной или по четвергам. Пусть ваша вера в Бога будет вот хождение и отношение с Ним. Дружба с Ним. Разговор с Ним. Доверительное отношение с Ним. И тогда вы сможете стать мостом и надеждой для всего мира. А это 22 стих, 28 стих вообще меня просто плакать хочется. Ну, говорю, Господи, ну за что? Неужели? Ну, за что? Как ты можешь обратить такое внимание, такое уважение вообще человеку? И мне в том числе. Потому что 28 стих он говорит, положишь намерение, просто внутри положишь намерение, и оно состоится у тебя. Скажите это все. Что сказано? Я не слышу. Осмысленно скажите это. Осмысленно. Что это за сила великая? Вот эта сила великая начинает работать для нас, чтобы любое намерение, какое положишь, чтобы она обязательно сбилась, состоялась, это сила великая начинает работать только при этом же одном условии, что приблизился к Нему. Все это началось приблизиться к Господу. Друзья, вот почему я умолял вас и сказал, сделайте что угодно, любой ценою,
найдите возможность, чтобы просто приближаться к Богу. Вы знаете, с чем я занимаюсь? Что я делаю? Может быть, не все знают. Раз в месяц, я как ваш пастор, иду, ищу квартиру свободную, нахожу квартиру свободную и закрываю с понедельника до субботы. Не выхожу, может быть, в свежий воздух, может быть. Не кушаю ничего. Только пью воду и общаюсь с Богом с утра до вечера. Ночью, днем, 10 часов, 12 часов, 14 часов. Сплю, просыпаюсь и с ним. Потому что я понял, в этом вся жизнь. Вы знаете, у меня поездки, у меня работа, у меня столько дел, что, наверное, президент не смелся. Но, несмотря на все это, нахожу время и силы бросать все, потому что он стал моим золотом и серебром. И делаю это каждый месяц, как закон. Это не говоря каждый день, который я провожу с ним время, потому что я знаю, все зависит от этого. Все зависит от того, насколько я смогу приблизиться к нему. Все зависит от этого. Находите время такое. От один день. Но находите время. И есть такие люди в нашей церкви. Я однажды услышал это. И я решил тоже. Это я уже у них учился. Знаете, что они делают? Они раз в месяц выезжают. Просто свои группы, свои служения, свои домашние группы. Они собираются и берут, потому что они все работают, берут пятницу, так с пятницы где-то 9 вечера, или 8 вечера, или 10 вечера, собираются все на квартире, и дальше частный дом, или дальше, и они только прославляют Бога, ставят кассеты разные, и только и разные нужды, разные какие-то вопросы у них есть, которые они хотят решать. И они даже не молятся, как такового. Молятся, но в основном только славят Бога. Я там побывал 2 раза, я вам хочу засвидетельствовать. Каждый раз, когда я там побываю, это тот же самый результат. Это за 24 часа они это делают. Они славят Господа, кто-то где-то, может, после 10 часов такой, они идут спать. Одна группа идет спать 4 часа, а другая группа, или 6 часов, сколько надо. А другая группа продолжает, а потом другая группа идет спать. Но не прекратившиеся 24 часа в спали. А потом они заканчивают аж 9 вечера, другой день. Субботу вечером. Я был там дважды. Знаете, у меня после вот такой хвалы с ними один раз решился вопрос, который обычно у нас решается. Решился вопрос, который обычно решается только после 10-дневного поста. Что делает хвала. Второй раз тоже я заметил такие результаты. Это я был там перед тем, как я поехал в Голландию. И после того, как я вышел оттуда, я поехал в Голландию. И после этого 13 человек поднялся с коляски тогда. То есть такие невероятные чудеса. Может быть, у вас есть группа людей, которые вы любите друг друга, и вы общаетесь, вы действительно любите Господа, вы хотите познать Бога. Что-нибудь, находите какой-то способ, может свое. Но хвала, я понял, это самая лучшая форма молитвы. Нет вещи более эффективной. И когда люди это делают 24 часа подряд, никакая проблема не остается нерешена. Настолько Бог такие вещи творит. Приблизься к Нему. И тогда ты положишь намерение. И написано любой. Не написано какое, маленькое, большое. Любой избудется у тебя. Избудется. Это не последний стих, да? 28 стих. Читаем все вместе. 1, 2, 3. Представляешь? И над путями твоими будешь что? Представляешь? Будет
seja svet. A što znači bude seja svet? Ni bude темное место. А что такое темное место? Когда ты не разбираешься, что делать, неизвестно тебе. Ну, ты как во тьме ходишь. Но тут говорится, потому что ты приблизился с ним. Все будет ясно. Как день. Ты будешь знать, что ты делаешь, как нужно делать, что нужно делать. Над путями твоими будет сиять свет. Все это из-за чего? Что человек приближается. Поэтому я говорю, цените его. Любой силой. Иногда просто я лично радуюсь, когда никого у нас дома не оказывается. Когда жена уехала куда-то или когда дети в школу, я начинаю радоваться. Раньше я не любил быть один. Я человек общительный, но теперь я начинаю больше и больше ценить одиночество с ним. Если тебе повезло быть один, воспользуй это к лучшему, на пользу. Чтобы это время использовать, чтобы приблизиться и приобрести такое сокровище и богатство, какое весь мир не снится. Когда кто унижен будет, ты скажешь, потому что ты приблизишься к Богу, ты будешь видеть униженных людей, и ты будешь говорить им возвещение. То есть ты станешь ответом. Уже не только пастор Сандей, уже не просто какие-то лидеры, помазанники, пасторы, а ты. Только потому что ты приблизился к Богу. И Он спасет поникшего лицом из-за тебя, благодаря тебе, через тебя. То есть ты начинаешь иметь силу, власть, авторитет, результаты, чудеса и знамения. Только потому что ты приблизился к Нему. Избавить и небезвинного. И Он спасет чистой рукой. Аминь. Чистотой рук твоих. То есть небезвинного. То есть человек, который виноватый. Человек, который неправду делает. Который где-то, может быть, действительно не заслуживает. Но Господь и того избавит. Ты знаешь почему? Чистотой рукой твоей. Вы знаете, вы думаете, почему некоторые люди приходят сюда в церковь, которые не заслуживают ничего? Ну, негодяи, окончательно. Которые уже нагрешили, такие вещи делали. Наркоманы, алкоголики. И все равно Бог спасает. Знаете почему? Вы думаете, а чего Бог ему дал? Он же вообще такой грешный. Потому что есть кто-то на этом месте, который стоит и имеет репутацию с Богом. И чистотой рукою этого человека, даже того безнадежного, Бог спасет. Давайте станем перед Богом. И я хочу дать вам 2 минуты, чтобы один на один. Просто закройте глаза. Представьте Бога перед собой. Держите Бога за руку или за ноги, что хотите. Просто скажите Ему, я хочу знать Тебя. Я хочу приблизиться к Тебе. Я хочу. Может, кто-то будет принимать какие-то решения. Начинать искать Бога. Может, какие-то решения Богу, чтобы вы начали принимать. Какой-то обет, какое-то обещание, какое-то старание. Поговорите один на один с Ним. Вера в Бога – это общение с Ним, отношение с Ним. Восстановите отношения. По-русски говорите с Ним, по-русски.
благодари Его даже за то, что ты имеешь возможность обращаться к Нему. Ты имеешь возможность иметь Его как твоего Отца. Что Он есть у тебя вообще. Попросим у Него помощь, чтобы Он помог нам сблизиться к Нему, сблизиться к Нему, сблизиться к Нему больше, чем когда-нибудь. Чтобы Он притянул нас к себе от суеты мира сего, чтобы Он притянул нас к себе. Żeby On dał wam bliskim, zelać Его самым близким другом. Żeby On помог нам zelać Его самым близким другом. Żeby Он стал самым близким, самым родным для каждого из нас. Имя Иисус. Я сейчас буду молиться за нас. Братья и сестры, поздравляю вас, что мы с вами имеем доступ туда. Что мы имеем доступ. Что мы имеем доступ. Что мы имеем доступ. Давайте я помолюсь за вас. Можно одну руку на себе и вторую руку Господу. Господь, так как Ты обещал, не покинь Твоего народа и не оставь их. Не покинь, не покинь. Не покинь нас и не оставь нас. Не покинь нас и не оставь нас. Не покинь нас, Господь, и не оставь нас. Сделайся ближе и ближе к каждому. Я прошу Тебя, стань ближе, все ближе и все ближе. Все ближе и все ближе.
Все ближе и все ближе. И дай, Господи, чтобы мы отражались Тебя и Твоей жизни. Чтобы мы стали надеждой этого мира. Храни нас, учи и веди нас. Сам по этой жизни. И дай, чтобы мы все могли состояться и исполнить то, ради чего Ты нас привел в этот мир. Спасибо Тебе, Господь, что Ты это делаешь больше, чем мы просили. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь.